Человек, который продавал дождь. В начале своей карьеры Чарльз Хэтфилд изучал метеорологию, физику, химию, покупал химические реактивы и проводил опыты. В 1902 году он получил тайную смесь из 23 химических веществ, которая вызывала осадки в виде дождя. Сначала он заключал обычные пари. Со временем Хэтфилд начал продавать дождь за деньги. Его слава возрастала, и он заключал договоры уже на $1000. В 1928 году Хэтфилд заполнил дождевой водой озеро Большого Медведя, а годом спустя погасил пожар в Гондурасе. Умер Чарльз 12 января 1958 года, так и не раскрыв секретной формулы порошка. За свою карьеру Хэтфилд вызвал более 500 дождей.